Не, самое главное. Вкушайте олдскульный стрейкбол. Олдскульный стрейкбол, да. У нее задача вот с этой стороны штурмовать здание. Наша задача вот с той стороны зайти. Да? Все, давай, откуда лучше подходить к зданию? Вот, это лучше. Угу. Там закрыто зона. Ну там эти, да. Ну там здание еще. Там не видно ее. Давай я тебе нарисую. Сублимационную GPS камеру сюда. покупаем, блядь. GPS. И запускаем производство Чё? своих сублиматов нахер. Ага. Мы с ним тогда иди защищать. Все, я допустим, вот еще там один человек со мной. Мы хуярим окна, группа подавления работает, все. Ваша задача Неудобная эта кнопка. зачищать здание, все, погнали. О, блядь, у меня батарея садится. Недолго музыка играла. Слушай, Чё, Варя? просто уронил и это. Пизда, там не вижу. Ходить. Лэнс чекнул вот угол, Это а я его ты должен чекнул. был вот эту стенку тут остаться держать. А я держал ее. Все, и держишь до тех пор, пока Лэнс прям до туда не дойдет. Ну так он и дошел. Все. Потому что Жак вылез, я его убил. Он посмотрел, все, окей. Соответственно, вот, а другая группа должна двигаться уже вот здесь левее, уже смотреть. Уже туда чекать. Да, занимаю. Ты уже сюда по факту идешь. В идеале. Я в здание там не пойду. Ну у тебя, тогда сблизиться, заменить меня. Поэтому чуть ниже двигаемся и зачищаем дальше. Все, давай угол, чекай. Что такое интересно? Овраг был или что такое? Ты парень не помнишь? Все, тихонечко. Все, диагонально. Типа Call of Duty, да? Да-да. Пустынно. То есть первые два окна так или иначе лучше снизу пролазить там. Потому что будешь залазить, это всегда тяжело. Тебе надо автомат перекинуть, себя перекинуть. Поэтому проще вот вдоль окон идешь, внутрь заглянул, чекнул, снова заглянул, чекнул. Причем там были ситуации, когда вот ложились Да. будем засовывать решение заземлять антенну в жопе. Бодя, связист. Ему такой. Работает. Ну, практически. Нет, помехи идут. Нет, слышно, все отлично. Стороны. И погнали. Давно я так не делал. Прямо там можно поштурмовать. И Все. почти. Бушкрафтов. Заебись. Перенеси вверх. Еще. Охуенно горит. Без мата, пожалуйста. Ой, давай заново. Короче, вот эта магниевая стружка горит четко как растопочка. И. Ага. Ну, береста схватится. Береста, так загорится очень жестко. Все, это был.